Встретил я довольно странные эпизоды. И вот так под отрыто снег. И тут вот так. Ну это, я думаю, для того, чтобы тетерева, рябчики. А им нужен, короче, в питании камешки. И они тут будут собираться. Ну и потом, соответственно, поставятся ловушки. Все нарытые. Вот такие вот штучки. Видите, вот как. Что тут камешки, все. Боровая дичь будет. Глухаря, тетерева прилетать, камешки искать. А их тут будут ловить. Ну вот, ребята, мы снова в своей тайге. Видим веточки. Веточки эти наломаем. Видите, даже почки здесь зеленые. Вот. И они пойдут к нам в чай. Будем когда заваривать, думаю, чай. И кедры, посмотрите, какие высокие кедры. Здорово, сейчас мы к нему подойдем. Давайте подойдем. Кедра. Следики. Но это похоже на следы зайца. Вот такие, я точно не знаю. Но похоже на следы зайца. Вот. И подойдем к кедру. Ну какой он в обхвате. Здоровый. Ну, залазить по нему. Рядом стоит дерево. Рядом по этому дереву лезть, то удобненько. Ох, шатается. Так, посмотрим. Да, много. Вон, видите, сколько целебной живицы. Она против для сибирской чистки и для косметики. И целая аптека, короче. Лесная аптека, считайте. Тут мы маленько, я извиняюсь, подорвем. Тоже видим, видите, маленечко кедровой живицы есть. Он здоровый. Если обхватить его, я не знаю, обхват, наверное, и получится. Видно мою руку, нет? Посмотрите, какой кусочек нам смолы достался. Аптечка, лесная аптека. Кедрушка нам сама отдала. Вон какой, видите, шикарнейший, классный. Тут тоже кедр, посмотрите, какой он лапистый, вообще широкий. И стоит, уживает. Ну ладно, ребята, давайте на природе попьем чайку. Это замечательная штука, попить чаю, короче. Вот тебе налил, вам налил. Веточки, короче, которые у нас рядышком черной смородины. Подломаем, опустим наш котелок, чтобы было. И, конечно, если найдем чагу, обязательно попьем чагу. Не без этого. Ну, давайте, угощайтесь. Прелесть, ребята, вообще вещь. Он встретился еще один богатый кедренок. Вон, посмотрите, сколько у него залежи просто смолы. Тут стоит тоже вот эту будет убрать. Вон она залежь. Вот. Сбоку посмотрим. Вот видите, сколько ее. Всю ее мы сейчас соберем. Ценное это, ребята, очень полезное. Вот сколько богатства принес нам дедушка кедр. Видите, очень целебное. Я ее продавал 10 грамм 150 рублей, короче. Вот. Ценное дерево. Всегда надо поблагодарить дерево. Спасибо тебе, кедр. Спасибо. Может, кому-то ты здоровье тоже принесешь. Спасибо. Ну, делают иногда неправильно. Делают залыски, короче, серной кислотой мажут. Надо проверенных брать. Если будете покупать кедровую живицу, это надо знать. То зачем вам травиться серной кислотой? Серная кислота, она разжижает, короче, смолу. И смола течет дольше. Чашки утонули. Давайте пить чай. Ну-ка, отражение. Видите, отражается тайга в чашечках. Ну, давайте, угощайтесь. Для вас чашка и для меня. Давайте пить. Классно. Вот так, ребята. Надо обязательно в поход брать чай. Либо чашку. Я чашку взял. И сейчас разожгем костерчик.
С вами путь держим вот тому лапистому кедру. Там обходить, видите, не очень хорошо. Пойдем этой стороной. Этой стороной пойдем, ребята. Чепыжники, ветки. Вот такая картина. И поваленные тоже корни. Это вот корни, получается, либо кедра. Видите, они не стержневые, они плоские. И в них можно найти камушки, чтобы сделать какой-нибудь молоточек. Около таких выворотней, если есть камушки, будет собираться боровая дичь. И боровая дичь для лучшего переваривания требуются, короче, камушки. И боровая дичь будет собираться около этих мест. И тут стоит ставить ловушки, либо ждать с ружьем их, либо капканчики какие-то. Но вот это надо иметь в виду. Вот след кого, волка или кого, непонятно. Достаточно широкий. А нам кедру пройдем мы сейчас. Вот видите, чепыжник нарос. Я точно его название этого чепыжника еще не определил. Где кедр растет, на известковых почвах, там извести нету, он не любит известь. Видите, камушков нету. Ну и соответственно и тут боровой дичь тоже не будет. Так что это тоже имеем в виду. А подойдем к батеньке кедру. Вот я говорил, корневатики вот из этих делают. Потом шорт в плейлисте посмотрите. Вот. То есть он гигроскопичный, всю влагу все впитывает. То, что хранится в корзине, не замокает. И отгоняет моль, тараканов, мух, всех животных. Вот. И у кедра мы увидели, тут что еще. Видите, он у нас получился с сувелем. Тут какая-то яма непонятная нарыта. Может, медвежья ловушка. Давайте посмотрим, что это сувель кедровый. Сувель кедровый. Сувель кедровый. Видите, почек нету. Так бы был кап. Но текстура тоже красивая. Ну, почему-то рукояти ножей делают из сувелей березы. Потому что она крепка. Ну и посмотрим изъяны. Вот изъяны. Он пошел в бок, мы его издалека видели. Тоже вот такие изъянчики. Ну, достаточно широкие. Часто бывают такие вот пороки, как вот такое, видите. Что за порок, неизвестно. Вот пихта начала лечиться, короче. Вот. Также, если идет дождь, раньше деды делали, срезали пласты коры и накрывали шалаш. Очень, короче, пихта лапотник не помогал, а эта штука помогала. И все раны, которые получили мы в тайге, лечим именно этим деревом. То есть тут есть маленькие такие пузырьки. Вот сейчас что-то я их не вижу. Ну вот пузырек. Его вскрываешь, вот видите, потекло. Вот этим рану замазываешь, рану быстро затягиваешь. Федоровичу затягивали ухо, ногу, и все прошло бесследно. Говорят, короче, вот эта штука палец оторвет и приживает. И получается, если кедр получил рану серьезные, тут упало дерево какое-то или что, то, видите, он начинает, короче, смолу давать сверху. Вот. А древоточится, и тут не успевает дотечь смола. И видите, появились короеды. И низ тоже начал трухлявить. Ну вот такой вот батенька кедр. Ну, живет, живет. Смолу выделяет. Шишки дает. И тут, видите, в что короеды превращает в труху, короче, древесину. Теперь вон к тому батеньке подойдем. Посмотрим на его раны. Тут рядом с ним пихтушка. Смородина. И вот видим, тоже либо дерево падало, либо что-то. Вот тут вот много. Для лечебных целей надо собирать ту смолу, которую кедр отдает вам сам. И видите, вот какие. Тоже много-много. С этой стороны как бы не видно. Загорелось. Тут. Ну вот так вот. Такой пучок. Вот
Такой он красавчик, вон вверху увидим, да? И когда собираете, не надо все догола дерево оставлять. Оставляйте, короче, чтобы дерево было защищено. То есть там смола должна быть. Ребят, такие потеки надо пол леса обойти, чтобы встретить. Эти вот как она. Вот такие вот. Пол леса обойдешь и фиг такого найдешь. Вот еще одна кедрана подарила. Вот такие красные, классные кедровые живицы. Скажем спасибо кедру. Спасибо, батенька, тебе. Спасибо огромное за твою целебную силу. Ну что, ребята, по чаю. Давайте, тут малинка, может, есть, и смородинка. Вот я смотрю, короче, еще у нас ноябрь. Короче, почки. Нельзя ошибаться. Надо четко отломить веточку. Отломить веточку. Понюхать, если пахнет смородиной, то заварочку ее покласть. Если не пахнет, сейчас мы с вами открутим. Давайте так поставим камеру. Вот так вот поставим. Открутим. Зря так я сделал. Открывается все. Вот веточку туда ее добавим с веточкой. Если есть веточки малины, то веточки малины, короче, туда покладем. Если есть шиповник, шиповник. Если есть чага, чага. Можно, короче, заваривать хвойный чай. Тоже веточки уснее, веточки, короче, хвои маленькие. Ну давайте, угощайтесь. Давайте пить. Вот такая вот штука. Силы нам еще пригодятся. Берите свою кружку. Вот такая штука, ребята. Леска пихты, посмотрите, сколько много, да? Вот, а выживет всего одна. Вот на таком расстоянии они потом будут селиться. А сначала сходит их очень много. Пихта. И пихта размножается вегетативно. Это вот, кстати, елочка. Вот это пихта. Вот можно веточки сравнить у них по иголочкам. Пихта, если коснулась веткой земли, то он пустит корни. У елки такого не наблюдается. Уже довольно странное явление. Вот елки садятся, короче, на упавших деревьях. Уже дерево разложилось, оно упало, а елочки с него растут. Вот такая вот симбиоз получается какой-то. Тут получилась река. И, короче, я решился на такое, стал, но лед под ногами трещит, поэтому сейчас уйду на эту, лучше уйду и пойду по бревну, чем тут тропка какого-то зверька, и он там заводь. Вот стал на эту, нет, видите, потрескивает, все-таки это опасно, не будем рисковать, то провалимся по пояс, потом будем выходить, короче, жестко. А это нам не надо бы, как бы. Ну вот так вот. Вкуснее тоже тут не ощущаю. Вкуснее. Вот пихта. Пихта здоровая. Речка поворачивает. Поворот видно, да? Вот. Ну и давайте, короче, разведем костерчик. Костерчик. Не мы, как говорится, не там, где мы задумали, разводим, а разводим именно под деревом. Вот. И желательно, чтобы под деревом в этом был какой-то поддувка, вот, снизу. Но мы сейчас подумаем и это все подделаем. Вот, ребята, гриб рейший. Видите, как он растет. Грибок рейший. Он очень полезен для похудения. Либо окаймленный трутовик, лиственнейший трутовик. Ну, сверху выглядит вот так, снизу вот так. И тут получается их сразу 3 штуки растет. Взяли баллон и пробили насквозь, чтобы туда была дырка насквозь,
чтобы как было подувальца. И посмотрели, сколько нам надо отжигать от этого камля. Ну, вот так сделали. Ближе, чтобы снега не касалось, наклали, короче, вот такие древесины. Их тоже, ну, сколько надо обгореть, посмотрели. Вот так наклали. И запомним, они должны быть сырыми. Сухими они не должны быть. Ну, раз мы находимся в тайге, то и нам карты в руки. Мы же не в пустыне. И нам способствуют вот такие сучки в тайге. Они около пихты, около елки у всех. И они, видите, уже сухие, уже отработавшие. Мы их собираем. Нам много не надо. Вот, только на растопку. А это пускай другим остается. Мало ли таежник придет и захочет тут развести костер в мороз или когда, чтобы ему были сухие веточки. Смотрим. Тут у нас береза. Береза, вот видим, уже совсем погибла. Вот, и от нее остался, короче, береста. Вот. Тоже много не возьмем. Верхнюю часть возьмем. В принципе, нам надо было сейчас брать и с нижней, но возьмем с верхней. Тоже много не берем, чтобы лишь бы на растопку. Вот, нам столько, думаю, хватит. Вот. Веточки эти все надо сначала маленькие поломать, веточки. Веточки маленькие сломаем. Это начальное, как будет у нас горение. Вот. Сейчас подожгем бересту и посмотрим, как будем делать. Сейчас это сделаем. Поджигаем бересту. Она хорошо у нас принялась и начала заворачиваться в одну сторону. Ну, вот так вот. И теперь эти маленькие веточки поверх будем класть. Вот маленькие веточки эти. Вот так. Вот так. Вот так. Пускай горит наш костер, ребятки. А мы с вами потом чая попьем. Здоровского. И покрупнее можно уже положить, что у нас будет костер. Видите, уже покрупнее я веточки кладу. Вот такой. Вон, видите, как заполыхал. Ну вот, когда все приготовлено, а когда мороз, то тогда уже, считайте, у нас руки немые, мы не можем ничего сделать. И это получается не по-правдешнему. Вот. А сейчас мы с вами нальем чайку. Эх, чаек у нас шикарно получится. Вот. И потом примется, короче, и это дерево, вот это дерево сырое примется. И нам как бы надо от него, ну, там дырку надо обязательно поддувальство сделать. Вот. О. И сырую какую-нибудь. Сырую не положим. Ну, давайте. О. Вот видите, костер. Потом это получается у нас вот это обгорит, и у нас вот этот край останется, и мы можем его использовать уже как угольный отбойник, понимаете? Вот. А сейчас, чтобы не на снегу горело, сейчас у нас двойная. И эти обгорают, короче, которые мы сломать не смогли. И, короче, и то бревно будет гореть. Ну, все, пока наливаем чаю. Вот у нас ветка еще запасная есть. Ветка запасная есть. И это хорошо. Ну что, ребята, по чаю. Под костерчик. Костер у таежника должен быть небольшой, но чтобы хватало ему на того, чтобы согреться. Дрова должны быть использованы экономно. Ну вот. Давайте выпьем с вами чайку. Вот. Эта кружка ваша. Вот. Можете пить. Огонь, огонь, а угли это угли. Угли именно делают надью. И угли появляются из сырых дров. Это надо четко знать. Вот.
Вот и достаточно. Тоже получились у нас необычные трутовички. Выглядит вот так. Но тип их пока неизвестен. Они как угольные. И их много-много сидит. Вот такие трутовики. А рядом каповая береза, короче. Вот. Видим вот эти почки. Говорят, что она каповая. И их много-много. Эти вниз пошли. И капчики такие довольно здоровые. Вон какой, видите, кап какой. Вон капочка. Это порода береза такая. Ребята, можно сделать вывод, что уснея тут тоже нету. И уснея растет в очень чистых местах только. Понимаете, в чем дело? Но тут уснея мы не нашли. Но если вам понравилось такое видео, то ставьте лайк. Ну, если ничего не произойдет, то пока-пока. Пока-пока. И речка движется там на льде. Но мы пойдем своим же путем, короче. Не будем не рисковать, ничего. Идем по нашему бревну. О, видите, какой чепыжник. Вот тут наше бревно есть. Спускаться не очень-то и хорошо. Тут надо осторожно за дерево взяться. Все четко пройти. Вот. Зверьки, конечно, живут около, где им можно попить. Вот. И не провалиться нам. Не провалиться. Скрипит лед. Ну нет, все обошлось. Спасибо, реченька-река. Спасибо. И пока-пока, ребят. Это вот ольхового уже получается. Тоже то ли сувель, но получается 100 кап. Видите, как веточка проросла с него. И как мелкие почки. Это вот сувель, либо кап ольхи. Нож скаут. Вот то, что использовали, видите. Смолу ковыряли. И теперь придется его очистить. Значит, что берем? Берем подсолнечное масло. Дезодорированное, не рафинированное, рафинированное. И кусочек тряпочки. Сейчас будем очищать. Ну вот, получается, краешком все полностью. Без масла бы мы не очистили. Смола растворяется только в масле, ребята. Вот такой нож. Кизляр, сделан в России. Взял я. Вот. И название его тоже скаут. Отличный нож, служит хорошо. Вот, протерли все, видите, кромочкой у нас четко. И там тоже сильная была нагрузка. Ну ничего, вроде лезвие все это дело выдержало. Тут надо почистить еще. Почистим маленько. Ну вот, ножик готов. А ручку счищать. Вот и руки, видите, кедровая живица, это целебная она. Счищать не стоит. И запах, и нюх. Короче, все это мы вдыхаем. Приносит пользу. Ну все, готово.